Здравствуйте, с вами исторический подкаст «Ход истории». Меня зовут Рустам Хадаев, мой визави Ацамаз Абисалов. Всех приветствуем. Темой нашего сегодняшнего выпуска является основание крепости Владикавказ и развитие этой крепости, а потом города в 19 столетии. Мы сегодня с Ацамазом обсудим, чем жил Владикавказ, какое стратегическое значение он имел и почему именно эта крепость и город затем является самой важной точкой России на Северном Кавказе в 19 столетии. Мы еще обсудим интересные факты, которые связаны с статусом города. У многих не совсем правильное понимание, как этот город начинал историю и как он вообще появился. И многие путают понятие крепости Владикавказ и города Владикавказ, который в будущем стал действительно чем-то единым, однако изначально это, по сути, история отдельного поселения, история отдельной крепости, которую мы будем отождествлять. Я думаю, еще четкое разграничение нужно внести, что такое Владикавказ, что такое Дзауджукау, что такое Владикавказская слободка. Я думаю, мы об этом тоже с тобой поговорим. Начнем тогда с факта появления селения Дзауджукау. Да, каждый житель Осетии прекрасно понимает, что это село, которое появилось благодаря Дзаугу Бугулову, одноименное поселение. Выходец из ущелья, основал он в предгорной равнинной части вот это поселение. И именно с этим поселением связывает саму жизнь будущего города Владикавказ. Но, опять же, как это можно связать, если речь идет о, по сути, пока что разных вещах? Да, с одной стороны, мы видим фортификационное сооружение, построенное Российской империей в ее же интересах и с соблюдением интересов Остинского общества. А с другой стороны, мы видим изначально Остинское поселение, да, которое, повторюсь, изначально пока ничего общего не имеет в плане, опять же, чего-то единого. Вот насчет поселения все понятно, а вот насчет крепости все гораздо труднее. Ну, вот давай, ты раз затронул поселение и раз затронул период первой половины 18 столетия, когда, скорее всего, Дзауджукау и был основан. Давай также скажем и то, что на месте современного Владикавказа, в основном правый берег, уже были поселения наших предков, Алан. Все это объясняется стратегическим значением. Это подступы к Дарьяльскому ущелью, которое уже как минимум 2500 лет имеет очень важное значение. И археологи в правой части Владикавказа, они регулярно проводили археологические раскопки, и можно с уверенностью говорить о том, что Дзауг Бугулов, он не нашел какое-то новое место. То есть на этих местах наши предки уже проживали. Ну да, потом уже в первой половине 18 столетия он спускается на равнину. Скорее всего, с участием кабардинских князей. У них нужно было запросить, так скажем, разрешение. И вот, соответственно, там он уже основывает свое село, которое разрастается к 60-70 годам 18 века. Тут немного я, наверное, буду перечить. Разрешение у кабардинских князей, не думаю, что можно вообще формулировать так мысль. Действительно, влияние кабардинских князей, оно растягивалось на большие территории. Это факт. И в будущем именно вот явление и влияние кабардинских князей становится одной из основных причин, почему осетинские старшины обращаются к российской администрации с просьбой о строительстве фортификационного сооружения. Причем, уточняем, близ Куртатинского ущелья. Да, то есть это вот здесь современный Зуараков сейчас находится? Да, именно. То есть на подступах к самому ущелью. И, повторюсь, объясняют это как раз-таки не дружелюбным настроем соседей и, скажем так, элементом набегов. И да, вот если вот с этой стороны смотреть, то, наверное, правильно сказать так. Одно дело спуститься на равнину, расселиться на ней, а другое дело столкнуться с реальностью, что не совсем на этой равнине мирно. Вот. И для осетинских старшин, алагирского, туальского, тагаурских обществ важно, чтобы у них было какое-то укрепление фортификационное, и они в нем заинтересованы. Поэтому с их стороны это обращение, оно будет как бы официальным на период 80-х годов 18-го столетия. Но перед этим, в 70-е же годы, еще были попытки создать
крепость. Когда Кучуко-Энерджийский мир уже был подписан, Кречетников, астраханский губернатор, он уже предлагал возвести какую-то крепость на предгорной равнине, вот как раз Осетии. Но тогда попытки не увенчались успехом. И в начале 80-х годов, помимо вот современного Зуаракова, помимо современного места Владикавказа, где Заужаков располагался, было еще и другое место, которое исторически тоже большое значение имеет. Это Ирхотовские ворота, то есть там, где тоже располагался Аланский город. И там тоже была возведена крепость Потемкинская, но она большой роли в итоге в нашей истории не сыграла. В итоге все-таки выбрали место у подножия Дарьяла, пред Дарьялом. Вот это, кстати, тоже интересный факт. Вот насчет урочища Ильхотова, почему именно там была построена первая крепость, это на самом деле в каком-то смысле ошибка же. Вот, да, изначально... То, что там и была основана крепость? То, что был выбран именно этот географический ареал для первой крепости. Поскольку ранее, повторюсь, и обращение со стороны астинских старшин, оно все-таки уходило в сторону именно Куртатинского ущелья, то есть подступов этой части. А принятое решение Павлом Потемкиным построить крепость в урочище Ильхотова, оно стало ошибочным. Потом это показала практика. По многим причинам. Во-первых, это сам факт жизни осетин на этой территории, который был непривлекателен. Во-вторых, это стратегическое какое-то значение для самой империи, которое тоже оказалось не самым привлекательным, скажем так, направлением. И уже в будущем, да, уже появляется крепость как раз-таки в географической части, вот как многие говорят, уже подъезда к Дарьяльского ущелья или подступов к Дарьяльскому ущелью. Тут еще влияние Грузии, картлико-ахетинского царя Ираклия II, который также настаивал на том, чтобы эта крепость появилась именно в пределах Дарьяльского ущелья. Повторюсь, на подступах. Ну, одной из причин, почему российская администрация немного сопротивлялась возведению крепости на подступах, это отдаленность этих мест от пограничной военной Кавказской линии. То есть боялись, что военные не будут успевать. Но тут тоже, на самом деле, спорно. Я объясню, почему. Изначально линия, она проходила через Кизляр же, в ту сторону. Да. Вот. И если она фактически, если так подумать, она была просто перенаправлена. Как только появилась политика азово-моздокских укреплений, вот эта вот линия оборонительная, она немного свернула и вот изменила свою траекторию. Поэтому тоже вот пенять на то, что якобы для России это было бы более выгодно или в каком-либо смысле выгодное решение, я думаю, не стоит. Я думаю, это просто была ошибка. Которую они не хотели признавать. Ну нет, так. Признали. Хотели, не хотели, но признали. Но Владикавказ, в итоге история показала, что то место, где располагается Владикавказ, в итоге стало лучшим. Да, и, кстати, это стало открытием как для России, так и, в принципе, для Закавказья, для Грузии. То есть никто даже не мог представить, что стратегическая или даже не так, геополитическая значимость будущей крепости, основанной все-таки к Дарьяльскому, близ Дарьяльского ущелья, она будет столь велико. Никто не подозревал. И в будущем все это как раз себя проявило. И уже сама крепость все-таки, почему она появилась? Ты, кстати, вот правильно вспомнил Грузию, потому что именно и с ней связано основание крепости Владикавказ. В 1783 году подписывается Георгиевский трактат, признание уже Картлико-Ахетинского царства. И дорогу нужно строить, и дорогу нужно оборонять. Но уже в марте 1784 года основывается крепость Владикавказ. И как тут не поговорить о смысле названия «Владей Кавказом». Россия уже четко показывает свои намерения, то, что она собирается владеть Кавказом, и то, что Владикавказ должен стать крупнейшей, возможно, не крупнейшей, но одной из самых значимых крепостей на Северном Кавказе. Уже через некоторое время, в течение нескольких месяцев, и огромное количество военных приезжает во Владикавказ. Ну и Владикавказ уже начинает играть какую-то роль в повседневной жизни, в том числе осетин. Теперь отступление небольшое. Вот, да, вот сейчас озвучить, если интерес, опять же, Закавказья, то он понятен. То есть это некий такой узел, который соединяет одну часть, в рамках, кстати, мирного договора, мирного трактата, с другой частью, то есть Россию и Грузию. И это важно, да, но изначально крепость Владикавказ, как, наверное, любая другая крепость в линии азово-моздокских укреплений, она должна носить два упрощающих смысла для России. Первое – это контроль территории,
и расширение администрации по месту. Второе – это все-таки форпост, который в любой момент можно занять, от которого в любой момент можно уже распространить свою администрацию. Поэтому любая крепость, которая будет построена на Кавказе, вот я так унифицирую этот вопрос, любая крепость, которая будет построена на Кавказе, вот одна из первичных ее функций для России, для Российской империи, это все-таки возможность в будущем распространять свою администрацию и установить ее как явление. Это период, по сути, освоения Кавказа. Мы не будем бросаться какими-то громкими словами. Вот освоение Кавказа проходит именно в этот период, поэтапно. Поэтому да, основание крепости Владикавказ в 1984 году – это один из важнейших шагов в освоении и установлении российской администрации. Плюс, да, тут уже все привилегии, которые к этому падают, это, конечно же, условия налаживания связей, это возможность контроля дороги и все, повторюсь, привилегии, которые будут падать с этого вопроса. Ранее, до появления крепости Владикавказ, весь, наверное, осетинский мир был приурочен к крепости Моздок, что тоже не стоит забывать, в плане, опять же, влияния России на Осетию. И с момента появления уже Владикавказа, можно сказать, внутренняя администрация перемещается в саму крепость. Поближе к ущельям. Да, поближе к ущельям. Давай немного поговорим про взаимодействие селения Дзауджикау и статуса Владикавказ, крепости Владикавказ. Вообще представить эту картину очень просто. Вот есть крепость, она уже построена. Близ этой крепости есть поселение. Форштадт, да, вот такое слово, которое как раз-таки описывает поселение, которое размещается вдоль валов крепостей. Они могут быть торгового характера, простое поселение. Как правило, берут на себя какие-то оборонительные обязательства относительно самой крепости. Но Дзауджикау, естественно, для Владикавказа имел важное значение как оборонительная функция, как оборонительный редут, потому что Дзауджикау с юга располагался. Но, как мы знаем, вплоть до 60-х, 70-х годов 19 столетия на Владикавказ идут с набегами, идут горцы. И, соответственно, Дзауджикау служит таким оборонительным редутом, очень важным. И местные осетины, они помогали оборонять крепость Владикавказ. А вот еще интересный факт. Ты вот рассказываешь про само поселение Дзаугабугова, Дзауджикау. И надо, наверное, сказать, мало тоже кто слышал про это, мало кто знает, но его же и по-другому называли. Капкай. Да, ау Капкай. Александр Сергеевич Пушкин в своем произведении так его называет в преддверии гор с тюркских языков. Да, на самом деле не единственная эта записка, очень много где, даже в журналах каких-то есть свидетельства о неком остинском ауле, который называется Капкай, в котором, кстати, размещалось тоже небольшое российское образование, армейское образование на территории самого Капкая. Дзауджикау и Капкай — это одно и то же? Да, Дзауджикау и Капкай — это один и тот же осетинский аул, как было принято говорить. Просто назывался он и так, для обеих сторон. Вот. Ну, исторически его принято называть Дзауджикау. И мало где, опять же, упоминается о том, что есть вот такое второе название. И мало кто об этом даже знает. Поэтому, наверное, даже надо подчеркнуть такой интересный факт. А к проблеме его жизни, да, вообще мне вот сама формулировка нравится, то, что это было такое некое оборонительное поселение относительно самой крепости. Изначально крепость строилась, чтобы оборонять поселение, да. Но потом получилось наоборот. Ну да, де-факто, де-юра все-таки это село действительно форштадтом оказалось, то есть действительно оборонительным. Поэтому это забавно. И вот именно в этот момент начинается процесс, так скажем, унификации понятия город Владикавказ, крепость Владикавказ, и уже селение Дзауджикау. Но в плане чего? Уже в источниках, уже в быту, в разговорной какой-то практике будет такое понятие, как Владикавказский аул. И под этим понятием, как правило, люди будут иметь именно Дзауджикау. И будут, как правило, описывать именно эти территории. Поэтому в будущем будет понятие Владикавказ как крепость и Владикавказ как горное поселение, горный аул. Предгорный, да. В предгорной равнине, если совсем вот так дотошно формулировать. Поэтому вот с этого момента, да, идет уже отождествление. Изначально Владикавказ — это крепость, которая была основана Российской империей. Блиц — поселение Дзауджикау, которое в будущем уже стало, опять же, переносить свое имя на само поселение. И
уже в будущем появилось понятие «город Владикавказ». Но это 60-е годы 19-го столетия. Ну, давай перед этим еще скажем то, что крепость Владикавказ непрерывно не существовала. Вот уже через пару лет после ее основания обстановка на Кавказе стала похуже, и хуже стали отношения с Турцией, которой, конечно, не нравилось то, что вот так осваивает Россия Северный Кавказ. Поэтому для того, чтобы успокоить обстановку, крепость Владикавказ, она через пару лет исчезла, можно сказать, и восстановилась по разным данным, или в 1795 году, или еще позже. Но вот кто-то говорит то, что вообще не говорит, а пишет то, что в начале 19 столетия только крепость Владикавказ, так выразимся, восстановила свою работу. Вот чуть-чуть, наверное, раскроем само явление исчезновения крепости. Тут два базисных вопроса. Во-первых, это, наверное, даже в каком-то смысле дискуссионный спор, насколько Турция имеет влияние на Кавказ даже в период освоения Кавказа со стороны России. Вот есть ли это влияние? Одни говорят да, другие говорят несущественное. Мы можем однозначно сказать, что Турция всегда имела существенное влияние на Кавказ в идеологическом, в практическом и в каком-то смысле даже административном смысле. И вот твой пример, он прекрасно об этом говорит. Действительно, на порогах начала войны, под угрозой начала этой самой войны, Россия пошла на уступки, пошла в каком-то смысле на вот эту жертву, и она срыла крепость Владикавказ. По приказу, да, она действительно была срыта, был ликвидирован факт крепости Владикавказ. Ненадолго, потому что в 1987 году начнется все-таки война, в 1991 году будет подписан Ясский мир, и уже в 1993 году будет снова восстановлена крепость Владикавказ. Но опять же, кто-то представляет еще и другие даты. Так сильно по этому вопросу, я думаю, нет смысла спорить. Факт в том, что уже сразу после подписания нового договора будет восстановлена крепость Владикавказ. А предыдущий исторический эпизод лишь очередной раз покажет, что Турция, Османская империя, имеет определенное влияние. И, не буду даже бояться этого слова, авторитет, из-за которого Россия вынуждена отказаться от привилегии крепости. Поэтому мы давай плавно перейдем к продолжению истории крепости и уже будущего города Владикавказа. Ну, Владикавказ в 19 столетии — это крепость, которая уже позже превратилась в город в 60-е годы. Мы знаем то, что крепость постепенно разрастается, особенно скачок происходит в 40-е и 50-е годы, но и перед этим внутри крепости, помимо военных гарнизонов, первый из которых там в 1805 году был возведен, были еще и мирные жители, были купцы, и торговля развивается. И это неудивительно. Вот мы, говоря о стратегическом значении, местоположения Владикавказа, можем же еще и говорить и об экономических показателях. То есть из-за Кавказа, из Передней Азии постоянно что-то везется на Северный Кавказ, постоянно что-то везется в Россию. И пунктом таким сортировочным, почему не мог быть Владикавказ, он таким и был. Поэтому Владикавказ в 19 столетии достаточно сильно разрастается. Но вот уже ближе к 40-м, 50-м годам разрастается настолько, что уже встает вопрос о том, что нужно вот этот статус крепости сменять на город. Вообще у нас это предложение о том, что Владикавказ нужно делать городом, относят обычно к наместнику Кавказа Борятинскому. Хотя это не совсем верно. Первые разговоры, предложения о том, чтобы Владикавказ сделать городом, сменить его статус, они появились еще в начале 50-х годов. И очень интересная причина была. И вот она была именно экономической. Я сказал о том, что Владикавказ разрастается как крепость, значит, внутри огромное количество торговцев. Если они чем-то торгуют, то они, естественно, платят налог администрации, то есть пошлина. Но из-за того, что это была крепость, эта пошлина была небольшой. Естественно, это администрации не могло нравиться, потому что очень много товара внутри крепости продавалось. И вот предшественник Борятинского, Воронцов, он как раз уже первые предложения по смене статуса озвучивает. Он даже приказывает, чтобы пошлины были повышены, чтобы вот так резко из крепости в город Владикавказ не превращался. Но, как оказалось, кстати, тогда в крепости вообще нельзя взимать пошлину.
Поэтому уже пришлось ждать. И дождались конца 50-х годов. В ноябре 1859 года отправляется предложение сменить статус крепости Владикавказ на город. Но уже в марте Александр II, император российский, он официально соглашается, и Владикавказ становится городом. Мне знаешь, что понравилось? Реплика «сортировочный». Таможенно-сортировочный город. Получается так. В каком-то смысле да, в каком-то. Можем много таких экономических эпитетов подобрать, ими описать сам город, его будущее и фактический функционал, и все это будет про него. Но вот саму мысль, я думаю, надо ее проговорить, тоже очень важно. Получается, это с 60-х годов 19-го столетия город Владикавказ, уже город юридически, это экономический узел Юга России. Я думаю, вполне можно именно вот так представлять эту мысль. Понятно, что на юге есть ряд других экономически важных пунктов. Никто не спорит, никто не пытается затмить этот факт. Но не стоит забывать, что действительно вот город Владикавказ — это в каком-то смысле именно узел экономический, к которому привязана экономика не только России, Российской империи, но и, правильно ты подчеркнул, уже в будущем Закавказья, Предкавказья. Ты знаешь, вот сразу мы в реале перейдем. Дальнобои вот по военно-грузинской ходят в ту сторону, в обратную сторону. Вот посмотреть на регионы. Армения, Грузия, понятно. Азия, вау, Турция, вау, Иран. То есть, это экономика. И поныне она является востребованной и актуальной. И всегда так оно было. Поэтому будущее города Владикавказ — экономический узел южного направления. С момента, опять же, присвоения статуса города. Вот именно порог 60-х годов 19-го столетия. Ну и значение оказали в следующие годы, когда Владикавказ становится уже столицей Терской области. И миграции по Кавказу идут, Владикавказ становится все больше и больше. Нужно также обозначить то, что в 50-е годы население Владикавказа несколько тысяч человек составляло. С этого момента, с того момента, как Владикавказ становится городом, потом столицей Терской области, уже ближе к концу 19 века Владикавказ возрастает в 20-22 раза. И, населения. Кстати, не просто возрастает за счет демографического взрыва какого-то, да, или, скажем так, хороших В настроений. историографии говорят механический прирост населения. И к этому же надо, наверное, сказать, что это ведь все закономерно. То есть появляется некий город, де-факто, де-юра, который экономически очень привлекателен. И в этот город уже стремятся не только жители близлежащих поселений, но и люди, которые имеют состояние, имеют положение социальное. Вот они видят какую-то свою наживу и свою перспективу, и они тоже стремятся в этот город. Не только богатые люди это стремятся сделать. Понятно то, что большой приток богатого населения был во Владикавказ. Но если мы возьмем ту эпоху, 1861 год, происходит отмена крепостного права. И вот потом, как Василий Иосифович Ключевский отмечал, одно из самых вообще знаменательных явлений в истории России — это вот миграции массовые. И одна из самых массовых миграций, она совершается именно на Кавказ. Кавказ ведь всегда был таким ареалом миграции и для Европы, и для Закавказья. И вот здесь, соответственно, взаимодействие всех культур происходило. Но вот если мы берем именно вопрос российских миграций, российских бывших крестьян, которые получили полную свободу, то к нам действительно со всей России приезжали. Если посмотреть статистику, то вот, понятно, самые крупные переселения были из двух губерний. Это Ставропольская губерния, которая рядом располагается, и Тифлисская губерния, Тбилисская губерния, можно так выразиться. Вот оттуда за период 60-х, 70-х годов 19-го столетия достаточно много, больше 1000 человек с каждой губернии переселяется. Ну и также огромное количество, более 1000 Саратовской губернии к нам переезжают, с Воронежской, с Астраханской. И Владикавказ в итоге становится уже довольно большим городом для Северного Кавказа. И вот сама по себе миграция, о которой ты говоришь, в принципе, явление, да, с России ехать в сторону Кавказа, кому бы то ни было, будь то этнический немец, армянин, татарин. Ну, вот, кстати, в Саратовской губернии поэтому огромное количество людей переселилось, в первую очередь немцы, потому что у Владикавказа немецкие поселения были. И у нас, да, как раз-таки расширилась и укрепилась немецкая диаспора. Но кто бы ты ни был, да,
процесс вот этой самой миграции, он осуществлялся, наверное, в два направления. Тут мы можем сказать на Кавказ, но, наверное, не надо иметь в виду весь Кавказ, поскольку это будет не совсем корректно. Вот всегда было популярное направление – это кавказские минеральные воды, всегда. Будем честны, все освоение Кавказа начинается именно с той стороны. Именно с этой стороны. Это города Пятигорск, Кисловодск, бальнеологические курорты. И вся история этих городов, она привязана к тому, что вот есть минеральная вода, все оздоровительно, все очень хорошо. Давай, при первой возможности сюда переезжают. А уже Работа. второе... Что еще раз? Почему первый фактор минеральные воды, если в первую очередь переезжали из-за работы? Потому что первое, что вообще первооткрыватели, контингент первооткрывателей вот этого части Кавказа, он приезжал именно для курортных целей. Они узнали о некой целительной воде, и сначала это был военный контингент. Но мы о разных категориях населения говорим. Понял. Да. Ну, потом уже и категория будет меняться. А уже потом на втором месте идет направление Владикавказа. Да. Вот, то есть вот это два основных направления. Да, были, конечно, инциденты и с другими, но в количественном смысле, конечно, вот миграция в сторону этих двух направлений. Кавказские минеральные воды и Владикавказ, уже как город. Смотри, Рустам, если так взять все вышеозвученные факты, нарисовать какую-либо картину о том, что такое город Владикавказ, уже город-крепость, да, или крепость-город, мы для себя должны уже нарисовать простую картину. Это действительно экономически, стратегически крайне привлекательный город или крайне привлекательная крепость. Всегда, для всех сторон. Опять же, начало истории жизни крепости устраивало все три стороны. То есть это осетинское общество, это Российская империя и это даже Закавказье, то есть Ираклий II. То есть все три стороны были в восторге, в понимании того, что эта крепость будет на том месте, где она появится. Да. Далее, крепость появилась, экономическая ее привлекательность, она удовлетворяет всех и ставит будущий город в буквальном смысле на ноги. И уже третье, да, как этот город продолжает свое развитие. Да, привлекает людей, да, переезжают, открывают предприятия, дела. Сколько уже на период 80-х, да и в принципе конца 19-го, начала 20-го столетия, сколько наш город будет насчитывать меценатов. Ни одного, ни два, ни три. Десятки. Десятки меценатов, которые за свои деньги вкладываются в развитие города. С одной стороны, зачем им это? Многие из них, кстати, непосредственно жители самого города Владикавказ. И ответ очень прост, потому что они развивают тот город, который имеет большую перспективу. И... То есть они вкладывают во Владикавказ, чтобы потом вытащить оттуда дивиденды уже? Да, немного меркантильно звучит, но в каком-то смысле, да. Большая и немалая их часть, вот так скажем, конечно, была заинтересована лично в развитии и далее в получении каких-либо дивидендов с экономического развития самого города. Вот. Тут давай немного поговорим про то, какой облик приобретает сам город. Вот этот промежуток возьмем с 60-х и до конца 19-го столетия, и немного поговорим о том, какой облик он приобретает. Уже как город, повторюсь. Несколько можно выбрать направлений. Во-первых, поговорить о том, как закладывалась архитектура. Была ли какой-то контроль со стороны администрации. Как этот город развивался на усмотрение российской администрации. Вот так сформулируем. И в этом вопросе я, во-первых, хочу подчеркнуть тот факт, что действительно определенные правила и регламент развития города он был. Вот если мы посмотрим сейчас какую-то историческую часть самого города Владикавказ, да, вот всеми излюбленная улица Проспект Мира, прилегающие к ней улочки все, перпендикулярном смысле, в принципе, вот так по всему радиусу, мы посмотрим, что, в принципе, по высоте здания они примерно идентичны. Да, идентичны. Да, то есть вот буквально вот спускаешься со стороны площади Свободы в сторону улицы Кирова по проспекту, только минуешь улицу Максима Горького, и перед тобой, опять же, уже открывается такая историческая архитектура города. Помимо архитектуры, на которую важно обращать внимание, надо посмотреть на саму структуру зданий.
То есть они все однотипные. Пристроены друг к другу, примерно одной высоты. Да, примерно одной высоты, около 6 метров, не более, да, в плюс-минус с легкой погрешностью. Четкий ряд, как я называю, да, вшиты друг в друга, вот мое любимое выражение. Многие будут подбирать там какой-то смысл несущей и несомой стены, и это отчасти тоже правильная мысль. Но одна из причин такого регламента – это, конечно же, сейсмическая активность самого города, которая проявлена или выражена в период 19 столетия, из-за чего есть в этом смысл. Есть и исключения из этого случая. Да, то есть на территории города существуют здания, которые нарушали этот регламент. Вот, кстати, армянская церковь, которая в ту эпоху была основана, она ведь выше. Вот, кстати, армянская церковь, да, она выше, и она поплатилась за это, да, то есть вот частичные были разрушения какие-то. Вот, кстати, рассказал армянская церковь, надо сказать, построена армянской диаспорой, которая сформирована на территории города. Да, в 1938-е годы уже появилась идея о строительстве первой церкви 19 столетия. Вот. И буквально уже в 40-е годы появляется первая деревянная церковь, которая в 60-е годы 19 столетия уже становится каменной, да. Именно. И это пример, кстати, формирования и становления одной из таких крупных диаспор на территории самого города. Кстати, мы не сказали о том, что в 1815 году был заложен храм Рождества Пресвятой Богородицы, который из-за местоположения практически так у нас никто не называет, Остинская церковь. Вот именно Остинская церковь стала первым храмом Владикавказа. Но она располагалась не в той зоне и не в ту эпоху, чтобы мы говорим о запретах каких-то по высоте. Ну, она сама по себе, как ты выразился, на искусственной насыпи ведь находилась. То есть вот эта Остинская горка, она создана по большей части искусственным образом. Вот мы назвали один интересный регламент, мы озвучили, что виной тому сейсмическая активность. Снова, наверное, проговорю, что активность периода 19 столетия. То есть это не значит, что поныне у нас там центральная часть такая же активная и толчковая, как в те времена. Тогда 4-бальные амплитуды, они были чем-то обыденным. Ну, может, это тоже грубо я сейчас представляю, но тем не менее. Такие инциденты или такая обстановка, она была плюс-минус понятна для города. То есть, ну да, сейсмически активный. Есть это все. И есть причина, почему облик города исторически выглядит именно таким образом. Кстати говоря, вот это все мы описываем. Надо же понимать, вот в современной географии города Владикавказ, где его настоящий исторический центр, откуда он начинал свою, скажем так, жизнь. Если просто, опять же, понять, где была основана крепость, все встает на свои места. Вот крепость была основана ближе к горам, значит, от современного, опять же, проспекта смотреть надо в сторону Столовой горы, да, именно в то направление, вверх по течению реки Терек. И выше в ту сторону, в предгорной части, именно там закладывается сама крепость. А поселение, близ него, так называемый Остинский Форштадт, там же начинает свою жизнь. И оттуда начинается история города. То есть не с территории современного проспекта Мира, ни ниже, ни правее, ни левее, а вот с той стороны. Но Владикавказ же был еще и защищен с северной стороны. Вот с северной стороны тоже крепостные сооружения были. Защищался Владикавказ от современных улиц Чкалова, Титова. Ну, там даже сейчас есть остатки крепости, можно их еще найти. Но начиналась история, вот ты правильно отметил, у меня, кстати, иногда даже спрашивают, вот, если со стороны Чкалова и Титова крепость располагается, вот остатки крепости сейчас там, почему говорят, что история Владикавказа там начинается с более высоких мест? Но вот эта крепость, она была построена уже позже с северной стороны. Мне вот вообще не нравится вот эта вот идея искать истину в останках крепости, да, вот вообще не впечатляет. Ну, скажу честно, во-первых, я лично далек, да, вот от действительно вот этих вот споров, где вот останки крепости Они тебе не есть, интересны? где, как будто бы да. Вот если и так задуматься, существовала ли эта крепость, всем понятно, что да, конечно. Где существовала, географический ареал тоже описан почти у каждой крепости. Но сегодня искать кирпичи, которые к ней относились, и как-то доказывать, что вот это вот часть стены Владикавказской, вот эта часть стены Владикавказской. Это тоже больная тема, если честно. Ты как житель города сам понимаешь, да? У нас люди ревностно относятся к истории. Это в каком-то смысле правильный подход.
Вот иной раз ты слышишь, вот эта стена, это останки крепости Владикавказ. Вот, Это на БАМе располагается, да? ну, не факт, что на БАМе. Ну да, суть в том, что лично я придерживаюсь нейтралитета. Сохранились эти останки или нет, о чем говорит археология, чья-либо. Я лично не вижу смысла в этих спорах, потому что, опять же, это все практически, теоретически описано, ареалы все представлены, описаны. Ну зачем? Сохранилось хорошо, не сохранилось, увы и ах. Между прочим, историю города Владикавказ, начиная от крепости и заканчивая уже приобретенным статусом города, нельзя рассказывать, игнорируя развитие других городов. Потому что есть такое выражение: «все познается в сравнении». Период становления и развития города у нас, и даже крепости, это все-таки процесс, повторюсь, освоения Кавказа в период Кавказской войны. И мы должны понимать, что не все столичные города современных республик Северного Кавказа имеют одинаковый темп роста и темп развития и становления этих самых городов. И причина очень простая: это все-таки военный период, и не везде есть такая возможность. Да, Осетия вступила в состав империи добровольно. Да, она де-факто, точнее де-юра, не является участником Кавказской войны в плане того, что, чтобы занять какую-то четкую для себя позицию. Ну и формулировка, то, что Осетия не участвовала в Кавказской войне, она тоже неверна. Да, ну и эта формулировка не совсем корректна. И вот как же появлялись другие города? Аналогично. Любая другая крепость в плане фортификационного сооружения повторяет в каком-то смысле историю города. То есть сначала появилась крепость, да, вот, допустим, крепость Моздок, далее населенный пункт. Сначала появилась крепость Константиногорская в 1780 году, далее эта крепость будет городом Пятигорск. То же самое крепость Грозная, Нальчик, которые уже в период Ермолова были построены у нас. Ну, кстати, почти то же самое, там все-таки вот Грозненская, Назранские крепости, которые были построены, они все-таки построены под предлогом, даже вот так скажу, именно на фоне именно войны. И как ты выразился, Ермолов, да, именно Ермолов закладывал эти крепости. И сказать о том, что в будущем это прям города, нет, развития нет. Это завоеванная территория, вот, с учетом, опять же, построенной на территории крепости. На этом можно, в принципе, этот вопрос закрыть. Давай тогда уже перейдем к активному экономическому росту во Владикавказе. И одна из причин, почему этот экономический рост происходил, помимо того, что, да, миграции, да, Владикавказ, помимо того, что стал городом, он еще стал столицей Терской области. Нужно же еще и сказать о важном событии, которое во Владикавказе произошло. Это 1875 год. Уже железнодорожная связь Владикавказа с Ростовом. И вот тут стоит однозначно упомянуть семью, которая культовая для Владикавказа. Я вообще не понимаю, почему у нас нет памятника этой семье. Это семья Штенгелей. Вот как раз Рудольф Васильевич Штенгель, очень талантливый инженер, который в России уже строил железные дороги. Он попадает на Кавказ и с помощью железной дороги связывает Ростов и Владикавказ. Кстати, достаточно интересно то, что семья Штенгеля, она же в итоге потом и осталась на Кавказе, во Владикавказе, если быть более конкретным. И помимо того, то, что сын Рудольфа Васильевича, он возглавляет потом водопровод Владикавказский, нужно еще вспомнить брата его, Леонарда Васильевича, который основывает кирпичный завод в 80-е годы. Вот и говоря о промышленности, вот мне сразу вспоминается именно кирпичный завод. Чуть ли не половина исторической части Владикавказа именно из этих кирпичей была построена. Кстати, который поныне можно найти на территории города. Вот если гулять, опять же, по разным улочкам, да, нет-нет, этот кирпич, его можно встретить. Вот многие даже там выкладывают, вот сейчас в социальных сетях можно вот поискать фотографии, очень много. Поэтому, да, этот кирпичный завод, можно сказать, и сегодня оставил свои следы. Вот теперь ключевая повестка экономики города Владикавказ, без всяких исключений, это его промышленность. Ну, не совсем правильно, наверное, сказать города, промышленность города, да, все-таки период 19-го столетия промышленность, она географически зарождается в горной части Осетии. Но мы весь наш выпуск начинали с того, насколько важен Владикавказ как крепость, стратегически.
и экономически. Как крепость, да, контрольная и, опять же, прилегающие к ней территории, которые она способна контролировать. Вот полиметаллические руды. Всегда было, есть и будет. Это одно из таких самых, наверное, привлекательных направлений для той же Российской империи. И вот в период как раз-таки уже Владикавказа как города, именно в этом промежутке в горной части Осетии развивается промышленность. То есть появляются первые предприятия по добыче и обработке руды. Вот это, конечно, все будет связано с общим развитием города, поскольку уже будет железная дорога, которая пока что будет соединять Владикавказ с Ростовом, но не забываем, что Ростов сам по себе крупный город, а там уже направление в центральную часть России, куда угодно. То есть это все равно все коммуникация, но в первую очередь это экономическая коммуникация. Если кому интересно, Российская империя вывозит с территории Осетии более 800 тысяч тонн руды. И это уже переходит в некую систему, стабильность, то есть каждый месяц. Поэтому да, можно сказать в каком-то смысле золотая жила. И в этом направлении уже будет развиваться экономика города. Хотя внутри самого города будет развиваться торговля, будет развиваться иная промышленность, да, и это все будет в целом поднимать город, скажем так, на новый экономический уровень и преображать его во всех смыслах этого слова. Нужно, кстати, еще сказать то, что помимо экономического роста еще был рост культурный. То есть много что, вот сейчас мы ходим по Владикавказу, показываем на какие-то здания, особенно если они культурное значение имеют, и говорим, первый на Кавказе. Вот, например, первый театр на Кавказе, он появился именно во Владикавказе. Я перебью тебя. Тут первый театр на Кавказе и сама формулировка, что Кавказ, и что мы под Кавказом имеем в виду. Северный Кавказ однозначно. Северный Кавказ. Ставропольские степи — это Северный Кавказ? Ставропольские степи, а там был первый театр? Ну там, да, вот если мы берем все южное направление, просто вот такую хронологию, если царапать, да, вот строгую, вот есть Ставрополь, там появляется первый русский театр, да, драматический, а уже потом Владикавказ. Но даже если не придираться, все равно факт в том, что вот ближе к этой географии Владикавказ, ты правильно выразился, это все-таки тот город, где появляется первый русский драматический театр. Да, или второй. Тут уже как формулировать и какую географию мы имеем в виду. Не принципиально. Плюс большое количество интеллигенции, и они эту культурную жизнь устраивают. Уже потом, и ближе к началу 20-го столетия, первый кинотеатр Северного Кавказа появляется благодаря братьям Пате. И мы видим то, что огромное количество мероприятий проходит, видим, естественно, по историческим источникам. Ну и, конечно, стоит упомянуть парк в конце 19 столетия, уже который был приличных размеров. Он тоже один из первых на Северном Кавказе. Тогда он назывался Монплезир, что с французского «Мое удовольствие». Но потом еще и первое велосипедное общество на Кавказе, именно во Владикавказе появляется. И парк в том числе из-за этого переименовывается в трек. Смотри, я снова буду придираться. Давай. Вот получается, да, один из первых, второй фактически, если так брать. Самый первый парк это будет Кисловодский в 1823 году. Уже в 30-е годы 19 столетия при коменданте Петре Петровиче Нестерове появляется наш парк. Пока еще его верхняя терраса, да, он у нас вот, его особенность, он же такой как бы двухэтажный. Вот верхняя терраса, она так и называлась, вот как ты описал, таким французским ярлычком. А уже нижняя часть, нижняя терраса, его и парк Ерофеева называют еще по-другому. Да, это уже благодаря полковнику Ерофееву расширялся сам парк. Вот. Он же приложил руку к становлению там вот этой велосипедной тропы, трека. Да, поэтому, можно сказать, второй парк уже. Тоже первый, второй. Насколько это принципиально и смотря, что мы имеем в виду. Но, тем не менее, опять же, подчеркивает какой-то статус самого города. Все-таки есть зона отдыха. Все вельможи, посещающие город Владикавказ, они знают, где можно провести время. Наверное, парк — это неотъемлемая часть какой-то культурно-отдыхательной части для жизни любого города. И его появление многим кажется вот чем-то таким неважным. На самом деле нет. На самом деле появление парка — это важный элемент в истории любого города. Ацамаз, в рамках сегодняшнего выпуска мы с тобой
Мы обсудили не только развитие крепости Владикавказ, но и развитие города уже в 60-е, 70-е, вплоть до конца 19 века. Ну, я думаю, мы и до выпуска, и после выпуска имеем единое мнение по поводу важности нашей крепости, нашего города, о том, что это стратегически важный узел для Российской империи, для соседних, в том числе, государств, ну и в том числе для наших, конечно, для нашего, конечно, народа. На этом мы уже завершаем нашу тему. С вами был исторический подкаст «Ход истории», Рустам Хадаев и Ацамас Абисалов.